Теперь смотрим радиола дружба полностью с закрытой задней крышкой. Вот так она выглядит. Вот так она выглядела 66 лет назад. Вот радиола дружба. Вот так приблизительно все было. Значит, тут дополнительно хочу сказать следующее. Вот это белый провод. Это выведена антенна от модуля. Модуль будет тоже принимать FM радиостанции в цифровом диапазоне. Вот эту антенну я так запутал. При желании ее можно распутать, удлинить провод или уменьшить в зависимости от качества приема в том месте у счастливого обладателя этой радиолы, где она будет стоять. Это гнездо вход. Антени е, УКВ-блока FM в аналоговому варіанті, а ета антена в цифровому варіанті. Тобто тут два FM стоїть. Один аналоговий, один цифровий. Ну, отак от от воно виглядає. Зараз ще включим музику. I'm going